Ну, мне очень приятно, что сегодня в футбольном клубе «Зирка» такой торжественный день. Один из, вы знаете, один из э, многих уже за последнее время, но этот день особенный. Почему? Потому что сегодня мы поздравляем свой первый выпуск футбольной академии «Зирка» с э, окончанием. И э, очень приятно, что те начинания, которые были начаты еще несколько лет назад, вот сегодня они дают свои плоды. И э, сегодня наши вот э, первенцы, если можно так сказать, это выпуск 1997 года. Э, мы решили сделать для ребят такой вот сюрприз сегодня и объявили о том, что поскольку команда готовится к выходу в премьер-лиге, а вы знаете, что в премьер-лиге э, команды, которые участвуют в этом состязании, должны иметь э, дубль и должны иметь Ю-21, Ю-19, и вот на базе сегодняшнего нашего выпуска Академии 1997 года будет создана уже в этом году футбольная команда Зирка 3, которая будет выступать на первенстве города Кировограда. И э, после того, э, заметьте, я говорю, после того, а не если Зирка выйдет в премьер-лигу, на базе именно этой команды будет создана Ю-19, которая будет участвовать в соревнованиях премьер-лиги.